следователь следственного управления старший лейтенант милиции Иван Степанович. В 17 часов 2 минуты 20 июля 2015 года продолжаю следственный эксперимент с участием подозреваемого Воронкова Владимира Викторовича. На данный момент мы находимся на автотрассе Киев-Знаменка, именно на 131 километре, с участием всех тех же самых участников, при которых начиналось следственное действие. Это понятые, адвокат подозреваемого, сам подозреваемый, конвойная служба, я и специалист. На данный момент мы находимся в направлении города Курсун-Шевченковский с города Киева. Владимир Ильич, скажите, на данный момент вы можете показать в этом направлении, куда вы ехали и где вы останавливались, на каком-то точке для передачи да, похищенного человека? Еще, чуть дальше. Чуть дальше. Тогда сейчас все участники загружаются в транспортное средство. При беспрерывной видеосъемке мы едем. Вы показываете направление. Если когда, точнее, надо будет повернуть, вы говорите на видеокамеру, что здесь поворот, здесь остановка. Мы останавливаемся и на месте уже выходим и расскажем, что такое. участников пошел. Эксперт садится спереди с одним понятым, понятым столом. school. табличкой выиграем для хворощи и поворачиваем направо. Да, вот здесь. Да, вот здесь. Да, вот здесь. вот здесь. Налево. здесь. налево. здесь. Налево. То есть эта площадка, да, здесь. Да, Да, вот здесь. Останавливайтесь. Выходим на улицу. Останавливайтесь здесь. Адвокат, подходите. Владимир Викторович, если я правильно понял, вот эта заасфальтированная площадка да. является тем местом, где да. вам четыре неизвестных лица да. передали похищенного человека, которого перегрузили да. в транспортное средство. Так? Да. Расскажите, пожалуйста, где стояло их на транспортное средство, и каким образом лежал человек? Примерно здесь стояла приора. Справа от автомобиля э -э или слева? Вот здесь, вот на этом месте. На вот этом месте ваш автомобиль стоял. Наш автомобиль стоял за ним. За ним. За ним, да. М -м. С той стороны? Когда выгрузили человека, каким образом его расположили? Между машинами машинами, да. как ну, сидя, Давайте обойдем туда. Здесь, здесь, стояло, То есть, на месте здесь, транспортного стояло, средства да, для да, обзора. Мисубиси. Да. Аутленды ваши. Да. его вытащили с заднего сиденья. И, и положили как-то вот так вот. Вот так вот он лежал между машинами. Пойдем. Да. Ну да. да здесь Лицом было. вниз, вверх лицом к машине и к той, ногами сюда. Mm. Вот так. на животе или на спине? На боку. На боку? Да. На боку больше даже как-то так на животе, на спине. Во время того, как он лежал, с ним кто-то разговаривал, его кто-то бил? Федоров взял какую-нибудь какую там какую пьянку, деревянную, и ударил его раза сюда. В левую часть? Да, в левую часть лица, вот сюда. Mm. лицевую да. часть, да? После этого кто его загружал в ваш автомобиль? Ну, все все загружали. Все? И, То есть ну, и вы принимали все, участие? Нет, я, по-моему, не загружал. Ну, и без не, меня были, было много помощников. Угу. Они загрузили ваш автомобиль да. куда? В их? Митсубиси. Митсубиси, который здесь вот стоял, на заднем да, сиденье. И закрыли дверь. Все, Закрыли дверь. Когда вы сели в автомобиль, как расположились вы и А, Федоров сел за руль, а я с той стороны сел рядом Потом в последующем, куда вы направились? Мы поехали туда. Вот. Куда-то то то ту по сторону, да. направлению дороги. Да. Если там табличка была, поворот на выграве на то есть вы поехали в сторону Да, Куда-то туда. Вы сможете сейчас, если мы проедем в ту сторону, показать э, путь вашего Я движения. Да. Тогда пройдемся в транспортное средство, все участники. На да, ну сколько по фунтовой дороге выше? адвоката. Так, Роман Федорович на месте, да? Да. да? Значит, в том же составе специалист, прошу заснять двух понятых, подозреваемый, адвокат, конвойный взвод. Ну и естественно в присутствии меня, следователя. Значит, Владимир Викторович, насколько я правильно понимаю, с ваших показаний, которые вы перед этим давали, то есть это то место, где вы приехали на местобище да. отлендер вместе с Федоровым. Да. И остановились? Да. После того, как вы вытащили похищенного человека, а именно на данный момент уже известно, что это был Сергенко Василий Николаевич с автомобиля, куда вы его мы повели? повели? Нет, мы его по... под руки взяли и по... потащили в ту сторону. Прямо, да? Да. Хорошо, пойдемте прямо. прямо идти? Еще метров двадцать. Метров двадцать. общей сложности, да? Да. Вы по дороге никуда не сворачиваете? Нет, сюда. То есть прямо. И, да. А потом? Да, мы, мы остановились где-то вот в этом вот месте. Вот, вот это? Вот в этом вот месте. В этом месте. Да, по-моему, по Федорова здесь положили? Не, не Федорова. Федорова Оврева. Да. Мы положили. Да, Сергенко да, здесь, здесь вот положили. Здесь на этом месте Федоров сказал мне идти за веревкой. Когда я ему рассказывал, что он там с ним сопротивлялся. Uh -huh. вот. А для чего веревка нужна была? А, ну, я так понял, что он связать его хотел. Потому что тот брыкался там что-то сопротивлялся и рукой там тот его ну, поднимал, что-то ему там говорил. Что именно вы слышали? Ну, я говорил, что он говорил, что ты понял, что ты сюда приехал. Угу. Вот так. Ну, а, от, и ругались матом между собой, не было была словесная перепалка. То есть, Серединка был в момент в сознании? В сознании, да. И они разговаривали. Я пошел к машине. Обратно по этой же да, дороге? Да, по этой же дороге, да. Пошел к машине искать веревку. Угу. Вот. И не найдя веревку, я пришел сюда и увидел, как Федоров его душит. Каким образом? Человек лежал туда головой. На спине или лицом вниз? Он, по-моему, лежал на боку. На боку? Как-то на боку, по-моему, на боку, лицом туда. Головой в ту сторону? Да, в ту сторону. Федоров лежал, сидел вот так вот над ним и вот так вот его душил. Голова была вот здесь, тело туда, а вот, ну, там берег, или что там, кабель был, ну вот так вот душил. Растягивал концы да. в разные стороны? Да с усилием, и веревка порвалась, да. Что было после этого, как веревка разорвалась? Да после этого я подошел к Сергеенко, нагнулся, посмотрел, и говорю, да ты же его задушил, и начал его... Ну, Тормошить? Тормошить и посмотреть, да, жив он или нет. Но человек не реагировал вообще ни на что. Я достал ключи, как наручников расстегнул ему одну руку в этот момент. Федор сказал, да что ты делаешь, забрал у меня ключи и все. Подхватил его под руку с той стороны и сказал, бери и понесли. И мы понесли его в ту сторону. А в сторону чего? В, в сторону вырыта ямы. Которую вырыли да, раньше. Да. Покажите, пожалуйста. Да. Мы его положили вот так. Вот так вот здесь, по-моему, голова была. Или вот так вот даже здесь голова, здесь ноги. Угу. были. Все, Федоров сказал, иди за лопатами. Все, я пошел за лопатами. Угу. В тот момент, когда вы уходили, Федоров да, Федоров что-то делал? Вот, с не он стоял над ним. Угу. Вот примерно вот на этом вот месте, вот на этом вот, да. я обернулся и увидел, что у Федорова уже как ножка. Я больше не оборачивался. Все, я вы ушел пошли лопатами. за с лопатами. Да, и когда я вернулся, Федоров уже его скинул в яму. То есть в тот момент, когда вы подходили к могиле, Федоров уже скидывал Нет, уже, уже он там уже скинул его, да. Его уже у. не было сверху. Потом что было? Федоров забрал у меня лопату, закопал его сам. Я сидел на корточках вот здесь. Все. Вы сидели на корточках здесь? Да. А где был этот момент Федоров? Покажите, пожалуйста, возле могилы, да, где он закапывал. Да, да. Все, Федоров стоял, по-моему, с той стороны, с той стороны, и сюда, на эту сторону, бросал песок. Угу. Вот так было. А перед тем, как вы ушли за лопатами, еще раз покажите, а в какую Толик сторону? Человек лежал вот здесь, вот как-то головой вот здесь. А а головой а, к этому кусту? Ну, ну да, Только, я не помню, я этот куст тогда был или а нет. Ну вот такой вот, сюда головой лежал, ногами как-то вот так лежал. Ногами к дереву? Ну да, ногами дерева, вот Тоже на боку или... или вы его на спину положили, лицом вниз? По-моему, он был лицом на, на животе, на животе. да. Наручники были был... скреплены сзади или спереди? Ручники не были у него скреплены. точно, потому что одна рука уже была отстегнута. Нет, там. а до этого как они были скреплены? До того, как до того были спереди, по-моему. Спереди? Да, спереди. Вот и все. Это, наверное, все. Угу. После этого? Федоров закопал могилу. Да, закопал могилу. Зачем-то ее прикрывали это, на тот момент. Да, все. тут было много веточей, да, и он закидал так веточки, покидал и какие-то там, я не знаю, какие-то бланки, бутылки какие-то были пластмассовые. И так он и покидал все их сверху, все. Я сидел рядом и ему помогал. Угу. После этого вернулись к автомобилю? <тас> а а, а, а перед тем, как закапывать, вы не заметили в самой яме, а как располагался труп? Человек. головой по-моему сюда сюда по моему по-моему да. по по сюда да uh -huh. а ногами ну, в сторону да. ну, по-моему да то есть потому что голова была в мою сторону ноги в сторону я Христа? Я -то точно сказать не могу потому что я, там в яму как-то я так не заглядывал я просто видел что там, там лежит он ну и по моему при положении он лежал вот так но что в голоса ну, да, да. по моему при положении ну, я так не подходил, не заглядывал там я увидел здесь, что его уже нет, значит, он в яме. Я сел вот здесь и ему не помогал. Ясно. После этого вы двинулись к машине? Да. Тем же путем? Да.